Гоголь. А мы теперь в Петербурге намерены жить. А здесь, признаюсь, такой воздух. Признаюсь, деревенский уж слишком. Большая неприятность. Вот и муж мой. Он там получит генеральский чин. Ну ты попробуй. Это бургуньон и шампаньон вместе. Совершенный вкус сливок. Любовь? Я не понимаю любовь. Я никогда и не знала, что за любовь. Вчерашнего дня случилась за городом драка. Поехал туда для порядку, возвратился пьян. Нет, право. Ну как вообразишь, до чего иногда доходит мода? Ну просто ни на что не похоже. Я выпросила у сестры выкройку нарочно для смеху. Маланья моя уже принялась шить. Чему смеетесь? Над собой смеетесь?